Доброго ранку, 8.11, Триває ранок на п'ятому студії. З вами Катерина Кельбос Артем Овдієнко. І вже завітав до нас гість Володимир Счасний, він лікар-лазерний хірург клініки. Медіком говоримо сьогодні про варикозне розширення вен і методи видалення цього захворювання. Доброго ранку, пане Володимире. Якщо коротко, давайте введіть нас в курс справи варикозне розширення вен. Що це? Варикозное расширение поверхностных вен – это э, генетически обусловленная э, слабость венозной стенки, в результате которой э, образуются венозные грыжи стенки. Э, это, с одной стороны, приводит к неблагоприятному косметическому эффекту, а с другой стороны, это рождает медицинские проблемы, такие как формирование трофической язвы на нижних конечностях, э, формирование тромбофилии <coughs> с образованием тромбов в э, І кроножних мишцях, і возможна е, міграція тих тромбів в подальше по стволу і розвиттям тяжких медичних злажінь. Ну, та можна сказати, що ці косметичні, те, що ми візуально можемо спостерігати, так у людей, які страждають на цю хворобу, це не, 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 не так страшно, так як те, що насправді до чого це може призвести, так. Не совсем так. Первоначальные косметические изменения, они в последующем приведут к тяжелым медицинским осложнениям. Поэтому медицина вен варикозных, она делится на две части. Это коррекция косметических каких-то неблагоприятных результатов и долгосрочная коррекция венозного кровотока. А кто схильный? Кого эта хвороба больше вражает? Вы сказали про генетичную схильность? Человеки, женщины, да, если в семье, если в семье у кого-то из близких родственников э, есть варикоз, к сожалению, он может проявиться и у детей, и внуков. Вот. А проявление варикоза – это варикозное расширение вен нижних конечностей, это варикозное расширение вен пищевода. варикоз маловатаза, геморой. Это всё один то, одно и то ж захворювання, варикоз. Ну, серед причин, окрім генетичної схильності, ще ожиріння, ще вагітність, те, що я читав, і ще все ж таки професійна через професію, так, ті люди, які довго стоять на ногах. Да, так, тривале тривале перебування у вертикальному положенні, коли не працює м'язово-венозна пампа, тож коли не скорочується ікроножна м'язоця, і вона не способствует підняттю крові по Току, от ета способствує формуванню застоя і потом варикоза. Ну а якщо людина розуміє, що все ж таки генетична схильність в неї є, і робота така, що постійно на ногах стоїть, чи є якісь поради для профілактики, якщо є така генетична підосположенність, і пацієнт понімає, що у нього є склоність, можна виповнити. Самое элементарное протезирование функции поверхностной фасы – это ношение компрессионного трикотажа. Надо подойти к флебологу, выписать компрессионный трикотаж первого или второго класса компрессии в зависимости от того, как выражен варикоз и каковы изменения на доплерограмме. І це предотвратить развиття варикозу на какої-то время. А які перші симптоми, от коли це ще не хвороба, але тривожні такі ознаки, коли треба вже якось братися за голову за ноги, навіть Ощущение тяжкості во второй половині суток, атьоки в області голеностопного суставу і підйому стопи, ну і візуальне проявлення, то есть это либо варікозні зв'язки. так называемой телеангиэнктезии на ногах, либо уже э, змеевидное расширение поверхностных вен, Людство страждає вже давно на це захворювання гіпократа і це на парацельс навіть намагалися лікувати. Утім, безуспішно, все ж таки, часи змінилися. Що сучасна медицина пропонує пацієнтам аби здолати цю хворобу? На сьогоднішній день существують два больших принципіальних підходи. Перше це путь малоінвазивної медицини, і второй путь. стандартная медицина радикальное удаление поверхностных вен их притоков и коммуникантных и перфорантных вен вот. что что выбирается в каждом конкретном случае зависит от желания пациента от клинической формы варикоза и от возможности клиники а малоинвазивно... расшифрует, пожалуйста. Малоинвазивная медицина, она во главу глаз ставит достижение клинического эффекта минимальными средствами с целью быстрейшей реабилитации пациента. Угу. К методам малоинвазивной медицины относятся лазерная коагуляция Вен, эндовенозная лазерная коагуляция Вен, ультразвуковая коагуляция Вен и компрессионная склерооблитерация. А что является, что є наиболее эффективным, что является наиболее доступным для пациента? Наиболее эффективной на сегодняшний день, я считаю, что это эндовенозная лазерная коагуляция, поскольку она... А что это? Что это? Сразу расшифровывайте. что это? Ну, с развитием лазерных технологий, с развитием световолоконной техники стало возможным донести высокую энергию лазера через оптическое волокно к венозной стенке основной, основной посыл этой хирургии таков, что необходимо прекратить кровоток по варикозно измененной вене, затем организм эту вену зарубцует, кровоток прекратится и прекратится распространение варикоза в более глубокие слои на ноге. Поэтому можно ее либо удалить либо ввести в нее склерозант, либо изнутри разрушить внутреннюю оболочку вены. Вот для разрушения внутренней оболочки вены применяется лазерное волокно. При этом, поскольку разные длины лазеров имеют разную проникающую способность, лазеры с длиной волны 1400 нанометров, они имеют практически угол разворота луча до 120 градусов и не проникают глубоко, то есть они не повреждают ткани, которые находятся за веной. Это а, то точное позиционирование. Да, это и... точное позиционирование, это практически полное исключение э, повреждения рядом идущих лимфатических капилляров, рядом идущих нервных стволов, потому что одним из стандартных осложнений э, при э, варикозном удалении... При, при, удалении варикозных вен это является лимфостазы. Очень частое осложнение, когда идут большие операции, повреждаются лимфатические коллектора, и э, у пациентов в послеоперационном периоде возникают лимфостазы. При лазерной облитерации такого не происходит. Ну, я так понимаю, завдяки лазерному, так не имеют этого хирургического втручания, ну, теоретически так, лекарю не треба разрезать пациента для того, чтобы достаться до войны, так? Да, абсолютно вы правы. Э, вмешательство происходит под контролем ультразвукового аппарата, методом пункции, то есть через прокол проводится проводник, по проводнику заводится лазерный световод, и э, полнота процедуры происходит под контролем ультразвукового аппарата. Процедура фактически амбулаторная, э, пациент может э, утром прооперироваться, а вечером уже покинуть клинику. И З достатньо хорошим ефектом. Скільки триває підготовка до такої операції, я не знаю. А скільки сама а, операція так, це, Мені ще ну, цікаво. Теоретично, якщо людина до вас звертається зранку, так, каже, хочу пролікуватися таким чином. Скільки триває обстеження, я не знаю, обстеження, операція О... післяопераційний період? Понимаєте, операція це конечний етап. Подготовки. Uh -huh. Сначала идет обследование пациента. То есть мы должны быть абсолютно уверены, что причина варикоза – это слабость венозной стенки. Uh -huh. То есть это не какая-то причина в вышележащих отделах. То есть если это касается женщин, то их обязательно осматривает гинеколог, потому что при тазовом варикозе, при каких-то объемных процессах в малом тазу выполнение этих операций, понятно, что нецелесообразно. Если это у мужчины, то обязательно смотрит уролог. Необходимо понимать, что в предстательной железе у мужчины тоже все в порядке. Значит, затем мы делаем дуплексное сканирование. И должны убедиться, что глубокая система адекватно функционирует. Потому что бывают такие редкие случаи, когда поверхностная вена – это есть единственный путь оттока угу. по нижним конечностям. Естественно, оперировать ее нельзя. Ну, то есть… Происходит достаточно планомерное протокольное обследование пациента, и уже когда нет никаких вопросов, когда мы решили, какой метод обезболивания мы применим у данного пациента, выполняется операция, все это занимает до 2-2,5 часов, и вечером пациент может покинуть клинику. Насколько эффектове такой операции есть 100%, а потом, все -таки, если что, генетично, генетично схильність до захворювання чи не повернеться? Мировой опыт говорит о том, что эффективность этой методики составляет до 90%. 10% это всегда какие-то аномалии самого пациента, и они не зависят от метода. Вот говорить о том, что вернется ли заболевание не очень правильно, потому что мы лечим последствия самой, uh -huh. а варикозная болезнь она остается, к сожалению, с пациентом, потому что мы говорили, это генетически обусловленная проблема. А никак не можно ее загальмовать? Мы нашим пациентам рекомендуем курсовое применение венотонических препаратов, мы рекомендуем ношение компрессионного трикотажа. Сейчас развитые методы таласотерапии, сейчас развиты методы электрофизиологической терапии, и можно, конечно, ее затормозить. А какие порады что-то профилактики? Профилактики – это активный образ жизни, это любые физические упражнения, которые стимулируют сокращение мышц голени ходить и бедра. Пешки, да двигайте. ходить, да, ходить пешком, вот затем плавание. Чудесный, чудесный метод профилактики для варикозной болезни. Орбитреки, то есть циркулярные физические нагрузки. Ну, Опять-таки тот, же самый, тот же самый компрессионный трикотаж, массаж с лимфоэффектом. Затем ну, курсовое применение препаратов, которые улучшают Тонус венозной стенки, венотоники и э, препараты, которые уменьшают вязкостные свойства крови. А фидборы, я такой миф, что пидборы. Тесна чи на высоких підборах. Э, ну, да, Тесная обувь, она, возможно, в большей степени вредна, потому что она э, выполняет компрессию и нарушение микроциркуляции. А в тех областях, где идет замедление микроциркуляции, там более высокий коагуляционный потенциал. То есть кровь сворачивается быстрее. И организму необходимо потратить определенные свои запасы для того, чтобы вот эти сладжи, то бишь комплексы тромбов, их растворить. По поводу каблуков, когда женщина на высоком подъеме, у нее, кроме вот красоты ног, еще и сокращается комболовидная мышца. То есть, подбор это да? Ну, получается, да. То есть, кинетически, кинетически, да. Она сокращается, женщина ходит... То есть а это... практично. Ну, практи... практично у жінок просто устають ножки і потім питають. А як зрозуміти, почекайте, от якщо жінка проходила там на підборах і в неї надвечір вже так є проблеми з ногами, там трохи атьоки і все решта. Як і зрозуміти, чи це симптоми верхвозного розширеннювання, чи це вона просто втомилася? Если есть отек, если есть отеки, и села для того, чтобы отдохнуть и чуть приподняла ножки, и эти отеки прошли, скорее всего, что это симптомы варикоза. А если боль сохраняется, то, возможно, это боль связано с нарушением костно-суставного аппарата. Скажите, подсумовывая нашу розмову, насколько пациент может сказать, да перетерплю? ну не треба, не буду лікуватися, ну у всех бывает. Насколько это я помилковым, насколько все-таки, чем рискует такой пациент, который вы откладай скажем, мне цена треба. В каждом случае э, все по-разному. Но э, человек, который уже имеет э, ишемическую манжету, то есть изменение цвета нижней трети голени, человек, у которого уже там формируется язва голени, э, он может э, получить достаточно опасное осложнение, даже э, не приняв решение об операции. То есть, э, Сформується язва. язва – завтра ворота для інфекції. І, е... це повищені, опасність тромбообразування. От. А тромбообразування в ніжній це опасность тромбоемболії болігачної артерії. Дякуємо дуже, що ви час знайшли завітати в студію п'ятого каналу. Дякуємо за ваші відповіді, за ваші поради. Будемо сподіватися, що нашим глядачам вони все ж таки стануть в нагоді. И гостем нашої студії був Володимир Щасний, лікар-лазерний хірург клініки Медюком. Говорили мы сьогодні про варикозное розширення в.